Несколько слов о результатах испытания сортов нашей земляники в этом году. Условия, конечно, были в этом году совершенно не похожи ни на одни условия никакого года, потому что начиная с июня была очень сильная жара, продолжалась в июле, в августе очень много осадков было, а сентябрь был вообще не похож ни на один год, в том плане, что был и холодным, и дождливым, сырым, и заморозки были небольшие, но вот вся эта совместно сырость и холод, все это отражалось, конечно, на растениях. Ну, что касается, у нас испытывались ремонтантные сорта, небольшая коллекция, вот они пострадали больше. А что касается наших сортов, в июле они отплодоносили, и урожайность у них была, нельзя сказать, что выше обычного, потому что по определенным обстоятельствам, насколько мы за ними ухаживали, таков и урожай был. Ну, урожай был нормальным, растения нормально себя чувствовали, следили за тем, чтобы растения своевременно обрабатывались. Немного пятнистость, правда, к концу из-за сырости в августе появилась. Но растения все равно нормально себя чувствуют. Ушли в зиму, мы их накрыли пленкой крупноплодные, а вот среди мелкоплодных все-таки лидирует сорт Александра. Чем замечателен этот сорт, что он не отреагировал на всю эту непогоду, на все эти климатические изменения. Нужно, чтобы в питомнике, где питомники или вообще у вас, если вы выращиваете на своем участке, сорные растения абсолютно должны отсутствовать. Такие растения, как пырей, мятлик, особенно вредоносные, и от них растения заболевают. Ну, что сказать? Об урожайности нужно сказать, что урожайность все-таки была, хоть небольшая, но была, соответствовала заявленной урожайности, которая положена, на которую они претендуют. Но хотелось бы, конечно, создать лучше и больше условий для того, чтобы растения... Чем лучше ухаживаешь за растением, это естественно, тем лучше результат будет. В этом году у нас ремонтантная коллекция, очень интересная. Среди них такие сорта, как Альбион, Сибилла, Моленко, Аллюр, Вивара и Мурана. Ну, пока в течение года, мы их высадили всего 20 июня, и срок, конечно, небольшой, но все они прижились, хорошо адаптировались. И по нашим условиям, у нас в Покровске на селекционной станции, в нашем плодово-ягодном питомнике, в наших условиях лучше всего себя показал сорт Моленко Аллюр. Растения мощные, ягоды самые крупные, большие. Но, к сожалению, дождливая погода, которая имела место быть в августе, и особенно в сентябре холод и с сыростью, ягоды все почему-то поражались, и как ни в каком году. У других, например, у сорта Вивара ягоды не пораженные. Это уже можно судить о том, что, значит, более они устойчивы к таким условиям были. Ну, что касается, мы их оставили, у нас их там различное количество, начиная где-то по 6-7 растений, мы их оставили зимовать в полевых условиях, открытого грунта, но по каждому сорту, по одному растению мы взяли у нас для испытания в наших кабинетных условиях есть созданы условия фитолампа, благодаря которой их можно выращивать. Потому что самое главное, если вы захотите ремонтантные сорта, которые могут
в условиях защищенного грунта зимовать. Если в комнатных условиях, то обязательно должны быть фитолампы. Свет – это самое главное для растений, потому что если не будет света, растения тут же начинают болеть, листья желтеть и растения пропадать. Температура тоже должна быть умеренная. На подоконнике будет, или у вас может быть там установленный полки вдали от батареи, потому что там, где концентрируется тепло, это плохо отражается на растении. Для растений наиболее благоприятно для земляники 25 градусов оптимальная температура. А самое главное – обработки, потому что обязательно, чтобы не было пятнистостей, для этого фитоспорином надо обязательно обрабатывать. И, допустим, если и вообще для профилактики, чтобы не появились другие насекомые какие-то, нужно. Я предлагаю настой луковой шелухи. Для меня это наиболее эффективное средство. Хотя и фитовермы используются, другие, например, биопрепараты можно использовать. Но настой луковой шелухи – это очень просто и очень эффективно. Мы будем испытывать и в ходе, значит, испытаний будем знакомить вас с нашими результатами, но пока что они у нас адаптировались, и ягоды созревают. Некоторые даже видно там, допустим, при съемке будет видно, где растения, где цветки были поражены во время цветения низкими температурами. Они такого более темного, бурого, черного цвета. А если ягода завязалась, то ягода в течение 20 дней ягода должна созреть. И ягода после опыления, когда все хорошо, она такого яркого зеленого цвета.